Расположитесь сидя или лежа так, чтобы вам было удобно. Проверьте, ваша поза должна быть комфортна, ничто не должно мешать вам, ничто не должно стеснять вашего дыхания. Закройте глаза, прислушайтесь к ритму вашего дыхания. Вы дышите ровно и спокойно. Вы дышите ровно и размеренно. Ритм вашего дыхания удобен вам. Вы делаете вдох и медленный, плавный, глубокий выдох. Вдох, медленный выдох. Сосредоточьтесь на дыхании. Вдох и медленный, спокойный выдох. А теперь представьте, что вы медленно идете по летнему теплому лесу. Ритм ваших мысленных шагов спокойный, размеренный, неторопливый. Вы дышите в такт вашим шагам, медленно и ровно. Вы вдыхаете чистый, приятный лесной воздух. Каждый ваш вдох и мягкие струи воздуха наполняют ваши легкие. Весь ваш организм. Вы слышите пение птиц, легкое движение листвы. Вы настраиваетесь на отдых, покой, расслабление. Представьте, что сейчас вы подошли к лесной поляне. Вы решили немного отдохнуть и удобно устраиваетесь на мягкой, теплой траве. Сейчас вы лежите, прислонившись к стволу дерева. Ваши ноги, туловище, руки подставлены солнечным лучам, а лицо находится в тени. Мысленно посмотрите на себя как бы со стороны. Вы удобно расположились на траве. Ваше тело впитывает солнечный свет. Ваше лицо в тени дерева. И только мягкие солнечные блики, проходя сквозь листву, едва заметно касаются вашего лица. Ваше дыхание ровное и спокойное. Вы настроились на отдых и расслабление. Постепенно, с каждым выдохом, вы начинаете чувствовать мягкое тепло в области солнечного сплетения.
Каждый выдох, и солнечное сплетение наполняется внутренним теплом. Представьте, что солнечные лучи согревают ваше тело, как будто проникают внутрь и образуют вокруг солнечного сплетения мягкую, теплую зону. Каждый выдох и приятные волны тепла и расслабления от солнечного сплетения растекаются по всему вашему телу. Выдох, и теплые волны растекаются в стороны, по мышцам грудной клетки, к спине. Выдох, и приятное тепло наполнило руки. Выдох, расслабляющая теплота спустилась вниз, к ногам, до кончиков пальцев ног. Прислушайтесь к себе. Почувствуйте теплую зону в солнечном сплетении. Очень отчетливо. Проследите распределение тепла по всему телу с каждым выдохом. Вы отдыхаете. А сейчас ваше внимание сосредоточилось на ногах. Солнечные лучи согревают ступни ног, мышцы икр и голеней, мышцы бедер. Вы чувствуете приятное распространение тепла от кончиков пальцев ног до нижней части живота. Солнечное тепло проникает внутрь, и ваши ноги постепенно становятся теплыми и приятно тяжелыми. Прислушайтесь к этим ощущениям тепла и тяжести. Ваши ноги теплые, очень теплые и тяжелые. Ноги полностью расслаблены. Ноги отдыхают. Вы чувствуете, как теплая волна от прогретых ног и нижней части живота поднимается вверх, сливается с теплом в области солнечного сплетения, затекает на грудную клетку, постепенно достигая плеч. Солнечные лучи мягко поглаживают ваше тело. Сейчас ваше внимание остановилось на руках. Представьте, что вы повернули кисти рук ладонями к солнечному свету. Вы как будто ловите ладонями теплые лучи. Ваши ладони становятся теплыми.
очень теплыми. Вы мысленно поворачиваете кисти, и теперь солнечные лучи поглаживают тыльные поверхности кистей рук. Вы отчетливо чувствуете тепло, мягко пульсирующее в каждом пальце, в ладонях. Постепенно теплая волна поднимается вверх по рукам, плечам. Ваши руки становятся теплыми, очень теплыми. Одновременно вы чувствуете мягкую, расслабляющую тяжесть в руках. Ваши руки теплые и тяжелые. Руки отдыхают. Волна тепла и расслабления достигла плеч. Солнечные лучи согревают ваши плечи. Впитывая тепло, плечи становятся мягкими, расслабленными, теплыми. Тепло и расслабление поднимаются от области плеч к основанию шеи. Мышцы шеи постепенно теплеют, расслабляются. Вы отчетливо чувствуете, как ваши плечи и шея, залитые приятным солнечным светом, расслабляются все полнее и полнее. Ваши шея и плечи теплые и расслабленные. Плечи и шея отдыхают. Вы прислушиваетесь к себе. Сейчас ваше тело согрето теплыми лучами, мягкое и расслабленное. Приятная теплота, покой и расслабление во всем теле. Вы отдыхаете. А теперь ваше внимание на области лица. Вы мысленно лежите на мягкой траве так, что ваше лицо находится в тени дерева. Вы чувствуете только еле заметные солнечные блики, проходящие сквозь крону дерева. Представьте, легкий ветерок чуть колышет листву, и ваше лицо ласкают нежные отсветы солнечных лучей. Вы улыбаетесь себе. Мышцы лица расслабляются все сильнее и сильнее.
Подбородок чуть опустился вниз. Щеки становятся мягкими. Губы расслабляются. Веки мягко прикрывают глаза. Мышцы вокруг глаз полностью расслаблены. Ваше лицо сейчас ровное и спокойное. Ваш лоб ровный и разглаженный. Представьте, вы чувствуете легкое дуновение приятного, освежающего ветерка, и ваш лоб начинает ощущать легкую прохладу. Лоб становится ровным и приятно прохладным. Прислушайтесь к своим ощущениям. Ваше лицо расслабленное и спокойное. Ваш лоб приятно прохладен. Все ваше лицо отдыхает. Улыбнитесь мысленно еще раз. Ощущение покоя и отдыха вам приятно. Сейчас вы совершенно расслаблены. Прислушайтесь к себе. Ощущение расслабления глубокое и полное. Вы отдыхаете. Вы отдыхаете. Вы отдыхаете. Вы отдыхаете. Вы полностью сосредоточены на ощущении глубокого отдыха. Ваша поза удобна и комфортна. Вы спокойны и расслаблены. Прислушайтесь к себе.
Сейчас ваше тело стало очень легким, почти невесомым. Вы как будто растворены в окружающем воздухе. Настолько легко ваше тело. Представьте, что вы медленно приподнимаетесь и как будто отрываетесь от земли. Легкий поток воздуха подхватывает вас, и вы плавно покачиваетесь на воздушной волне. Вы настолько легки, что движения вашего тела подчинены ритму дыхания. На вдохе воздушный поток чуть приподнимает вас. На выдохе слегка опускает вниз. Прислушайтесь к ритму вашего дыхания и мысленно покачивайтесь в такт дыханию. Вдох. Вы чуть приподнимаетесь вверх. Выдох. Опускаетесь вниз. Вдох. Вверх. Выдох. Вниз. Мыслей нет. Вас ничто не беспокоит. Вы растворяетесь в устойчивом покое. Покой превращается в дремоту. Дремота мягко и приятно обволакивает ваш мозг, окончательно вытесняет мысли. Вы начинаете засыпать. Засыпаете уверенно и приятно. Сейчас вы почти ничего не ощущаете. Вас ничто не беспокоит. Спать. Спать. Вы растворились во сне. Спать. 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 Не просыпаясь. Наоборот, засыпая все глубже и глубже. Глубже и глубже.